Привет, ребята! Вы на канале Смерки. Сейчас мы будем рисовать, как бы вам сказать, птицу. Так, начнем с головы. Так, начнем с головы. Я буду рисовать и вам показывать. Такой маленький кружочек мы рисуем. Потом мы рисуем овал. Сейчас я вам покажу. Вот. Потом мы рисуем ему клювик. Сейчас. Это мой образец там. Вот так, клюв. Потом рисуем ему глазки. Тут глазки. Сейчас. Так, вот. Глаз. Так, теперь мы рисуем ей или ему. Тут перышки так. Начнем с самого маленького. Так вот. Рисуем. Потом вот это вот тело все соединяем. Вот так. Ну, сейчас я нарисую и покажу. Угу.
Вот так вот соединяем. Потом вот это вот стираем, вот это вот вверх. Вот так вот стираем. Потом делаем крыло. Вот тут крыло делаем. Сейчас. Так, сейчас. Блин, подождите. Вот так. Крыло. Делаем. Так, потом этого крыла мы делаем какие-нибудь такие перышки, как бы можно сказать, перышки делаем. Делаем вот так. Сейчас я вам покажу. Так. Ну, можно вообще любые наляпать, а может тоже будет красиво. Так, вот такие вот перышки. Но его можно разными сделать. Перышки эти, да, разными. Теперь мы рисуем ноги. Самое главное. Делаешь так-то просто. Ну, я вообще не умею так делать. Но вот так получилось. У меня вот такие ноги получились корявые. Так, вот такая вот птичечка у нас получилась. Красивая. У кого получилось, ставьте лайки. У кого нет, ставьте... Ну, просто пишите в комментариях, у кого не получилось. Или просто пересмотрите это видео. Так, это у нас все. У нас так 3 видео на сегодня вышло. Как я говорила, у нас выходит воскресенье, во вторник и в пятницу. Нет, стой. Да, ребята. Ну, это нужно еще думать же. Ну, что снять. Вы тоже пишите, что можно снять.
А то я уже не знаю то, что снимать уже. Я точно знаю то, что воскресенье и во вторник. Нет, я же долго думать буду, значит, будет воскресенье и будет... Давайте воскресенье и... Так, воскресенье... воскресенье и среду давайте у нас будет. Ну ладно, а на этом все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. С вами Киси-Киси. Всем до новых встреч. Всем пока-пока.